Тобто ви з 2014 року, в принципі, очікували, що Росія окупує так само, як і Крим, Одесу, так само, десь будуть розгортатись події, як Донецькій, Луганській області, правильно? Mm, Ні, я думав, що просто произойдет історична справедливість, і Крим, ну, возвращається. Вот. в состав России в Родную гавань, я кажу, Киркоров да, конечно, а вот и так же самое и Одесса и Николаев вот, и Днепропетровск это все и это самое Харьковская Запорожская Днепропетровская область это все российская территория которая когда-то была вот отдана там Украине угу. я вам скажу так целостность Украины ну, целостность ее ну, вот и экономическое вот развитие подъем зависело только от одного фактора вот, от ее дружеских взаимоотношений с Россией а на данный момент есть большая вероятность того, что Европа получит русский сапог вот, у своих стен. Вот. И я не, не убежден, вот, что русский солдат вот, не появится в Белом доме на его развалинах. Вот. И опять может оказаться в Берлине, в Париже. Вот. Так же самое может попасть вот, и в Мадрид, вот, и в Варшаву, что вполне вероятно.